Всем доброго времени суток. 4 марта. Путешествую по речке сегодня. Ходил на разведку в новые места. Опять, как всегда, ничего не поймал. Так что даже снимать не стал. Ничего не клевало. Иду сейчас на старое местечко. Снега достаточно много на речке. Передвигаться тяжело. Но думаю, что через минут 20 буду уже на старом месте и будем что-нибудь ловить. По температуре +1, но очень сильный ветер дует. Так что посмотрим, будет клевать, не будет. Всем приятного просмотра. Встретимся уже на месте. Ну все, пришел до места. Снежка немножко насыпало. Чуть-чуть так. Будем сейчас пробовать ловить. Погодка такая пасмурная. Кругом тучи. Просветы есть какие-то. Ветер вот сильный только. Вот что плохо. Ну ничего, попробуем. Разматываемся и начинаем. Ветер. Кивок загибает, когда порывы ветра. Поклевочка первая мимо. Ну, может, сейчас еще клюнет. Да, не привык я к такому кивку. Надо или привыкать, или покупать такой же, как был. Потому что дома не осталось у меня таких. Вот она, поклевка и рыба. Посмотрим, что попалось. Небольшая совсем плотвичка. Начало есть, хоть и маленькое, но начало. Да, по такому сильному ветру с таким кивком не очень-то и удобно ловить. Его как бы от ветра шатает. Не поймешь, клюет, не клюет. Надо попробовать с другими удочками половить. Так, прикормка. Жмых с дробленкой. Опускаем. Так, глубина. Вот такая глубина. Ну, метр два с небольшим, наверное. И вот две удочки поставил. Одна будет стоячая, вот. Тут на ней будет мормышка и крючок. И на эту буду на игру играть. Тут будет мормышка у меня. Мормышка стоит на ней. По наживке на той, где стоячая, там чисто опарыши. На этой, на мормышке, там червяк, кусочек и опарыш. Досажен. Ну, как-то так. Так, на стоячую что-то попалось. Посмотрим. Что это у нас? Плотвичка. Нормально. Ну, такая небольшая. Но пойдет. На мормышку.
Так, есть что-то неплохое. Так, посмотрим. О, плотвичка. Ну, это хорошенькая. Такая мне уже больше нравится. Да, ураган, конечно, дует ветер такой, что вроде бы оно и не холодно, но ветер такой сильный-сильный. Деревья качаются все. В общем, не очень комфортно, конечно, ловить. Хотя вот и солнышко вышло. Стоячая сработала. А это вот уже голавлик, ребята. Причем клюнул на верхний крючок. Да? Да. Без мормышки. Который, ну, голавлик небольшой. Будем отпускать, естественно. Пусть плывет. Пока отходил, тут уже что-то сидит. Что-то сидит. И это мелкая плотвичка опять. Опа, есть настоящую опять. Так, что тут? О, вот это голавль. Этот уже зачетный. Этого можно брать. Сколько он тут? Сантиметров 30 где-то длиной. Не очень крупный, но крупнее не ловится. На крючок взял. На крючок, и тут чисто опарыши на крючке. Вот 4 штуки насажены. Получается. Внизу мормышка стояла. Тоже с опарышами. На нее не клюнул. Какая погодка сегодня. С ветерком. Шум деревьев. Но весна приближается все равно. Календарная это уже, а вот когда нормальная наступит. Так, пора чай пить, греться. Ветер сильный дует. Попробовал сначала на свою стандартную удочку с лапсановым крючком. Но невозможно ловить. От такого сильного ветра просто кивок ветром колышет. Не поймешь, где поклевка, где что. Попробовал потом на 2 удочки такие более жестких. Там и леска на них потолще, и все. Так клюет иногда. Плотвичка. Не крупная какая-то. Голавль. Иногда. Сейчас пойду еще на другую сторону попробую. Все-таки с тоненьким кивочком. Может там что клюнет. А так, конечно, ветер все портит. Погода вообще уже ясно, все небо стало, посмотрите. Были тучи почти везде. Сейчас уже все ясно. Так вот быстро меняется все. Поклевка. Ну, не крупная, опять же. О, совсем мелочь. Кошаково-живцовая плотвичка. Надо будет, наверное, жерлицу взять с собой пару штук в следующий раз. Если вот такая поймается, то в самый раз будет на жерлицу поставить. Но по закону подлости обычно, когда берешь жерлицы, то ничего не попадается из мелкого. Живец не клюет. О, что это? Пока гулял, удочка опрокинута. О, тут кто-то сидит у нас. Настоящий. Ой, на ту, что ли, дергает? Или это зацепило? А, зацепило. Одна за другую. О, а тут что, 2 рыбы, что ли, сразу? Не понял.
Так, одну рыбу вижу. Не, это удочка за удочку зацепилась. И вот так вот получилось. Вот он, голавль небольшой. Вот, а здесь у нас получается просто зацепилось. Он зацепил вот удочка за удочку. Сейчас буду распутывать. Есть. Но тоже не крупная. Сегодня рыба не крупная клюет. О, ну такая нормальная, в принципе, плотвичка. Не мелкая, средняя. Что-то еще поймалось. Неплохое. О, вот это уже я понимаю плотвичка. Первая такая за сегодня. Крупная. Это плотвичка зачетная. Иди сюда. Вот такая вот. Совсем неплохая. Ну, под закатик. Тут уже через сколько темнеть-то будет у нас? 17:45 это. Получается, ну да, через минут 25-30 уже темнеть начнет. Блин, достал этот ветер уже. Дует и дует. Причем это уже третий или четвертый день подряд такой сильный ветер. То морозы были, теперь ветра. Такая вот весна. Не, ну весной, вернее, вот с марта уже морозов не было. Особо сильных. Вот, пока гулял, тут уже что-то на одной из удочек прицепилось. Посмотрим, что тут такое у нас. О, хорошенькая плотва. Еще одна такая же попалась мамка, как и предыдущая. Да, неплохо, неплохо. Вот такая вот рыбка. Под вечер попадается. Не понял. И тут пока ту отцеплял. Да, и тут что-то прицепилось. Еще не успел с той удочкой разобраться. Вот, но это совсем уж мелко. И отцепилась сразу же. Сейчас закину обратно пока. Пусть стоит, пока с первой разберусь. Тем временем и закатик уже. Вон там он. Солнышко садится. Если вам видно, конечно. Надо было чуть раньше заснять, но что сделаешь. Так, попытаемся еще парочку поймать. Опа, поклевка. Посмотрим. Неплохая. И соскочила сразу же. Ну так, средненькая. Червяк целый. Все целое. Закидываем снова. А вот и еще. Тоже что-то неплохое. Среднее, наверное. Да. Еще одна средненькая под закатик. Заглотила, правда. Сейчас надо будет отцеплять. Опа, есть еще. Под самый закатик. О, неплохая. Такая. Тоже зачетненькая. Вот. Чуть больше среднего. Оп. Есть.
Так. Средненькой паршивости. Так, ну что, друзья, будем собираться. Темнеет уже вовсю. Несмотря на этот ветер, сегодня сильный очень, который был, уловом я доволен. Рыбалкой тоже. Вот такой вот улов прекрасный сегодня. Сколько тут у нас? 4, 7, 9, 10, 14 рыб. Еще пару штук отпустил головлей. Так что все очень хорошо. Будем считать, что глухозимье закончилось. Так что надеюсь, что следующая рыбалка тоже будет неплохой. Подписывайтесь на канал, кто еще не подписался. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.